Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.bz. Игорь, ты диджеешь, Игорь? Его же Игорь задел, зовут. Мура, привет. Тебя Мура поздравил? Да. Мура, ты диджеешь? Мура, все с тобой понятно. Спасибо. Спасибо. Да, диджей, скажу. Че? Я твожу, Леша, хороший. Сопнифа. 80. 72. А, да. Ей? Диджеешь? У нее нет проблем. У нее нет забот. Рюмка текилы вместо воды. Дым от кальяна, ее кислород. Сотни пьяных пятниц и где-то столько же пьяных суббот. Ну и как, нормально? Диджеется. Каждый день из года в год одно и то же. И от любимой песни у нее дрожь по коже. Давай не гибайся. Шок, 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 конечный. Мало лет. Ума нет. 5 лет. Пьяный. Гибай, спасибо, блядь. Петь, диджеешь кому? Уже ничего. А вату. Вату. Давай, не гибайся. Спасибо. Петя. Сахарок уже у тебя. Петь, ты диджеешь? Как мне не показать? Ты диджеешь, говорю? Какой давай сливат. И бачи, ногти офигенные. Говорю, ты диджеешь? Как? Там диджеешь пипец, кому диджеешь? Кому диджеешь-то? Тренеру. Я когда сказал маме, я давай сливаться, блядь, просто. Я тоже, блядь. Тема избита, но актуальна. Ты только вдрызг убитый, помнишь, что ты был в поле спросить вчера, ты диджеешь? Все пить смысл, что ли? Для тебя уже ритуально. Киновский и мороз. А мне? Ну, я сама себе диджею. Светский.